5 часов утра едем на рыбалку. Из Поволжья в Астраханскую область. Как настроение? Всем привет, отлично. Машки настигли, видишь, сколько? Машки полно. Там ее еще больше будет. Там будет больше, но будем надеяться, что нас все-таки не покусают. Набрали всяких брызгалок. Не съедят. Они съедят. Ну, дай бог, чтобы не съели. Наши волгоградские степи. Настроение прекрасное. Ну что ж, удачи нам на рыбалке. Вот приехали на место, выставили 2 удочки. Пока, может быть, и 3-ю еще выставим. Рыбаков целая туча сегодня, хотя и не выходной день. Посмотрим, что у нас получится. Как бы с этой рыбалкой. Ой, какой красивый. Это запах. Ох, какой хороший. Вот кто там черный побежит. Пошел за садком. Сейчас будет. Поклевку прозевал я, не записал. Есть, нет? Все-таки моя оснастка лучше всех работает, да? Самодельная которая. Карась. Ой, бежит. Мы с ним поборемся. О, какой красавец. Миленько заловил. О, какого красавца. Не чуешь? Смотри, не упусти. Как ты говоришь, качай, Котя, качай, миленький, качай. Здесь течение помогает ему, блин. Бьется? А говоришь, бьется. Забанчик. Забанчик. Вот он, красавец. Хороший забанчик. Как всегда, у миленькой поклевка. Пока я садки делаю, оснастки налаживаю,
Она карасев фигашит. Есть что? Вроде есть. Нет, вроде не надо. Вот. А мне сейчас вот насаживать и забрасывать. О, кто-то там есть. Кукурузу насаживаем. Пьяный. Наверное. Ну блин. Слушай, а он прям борется. Неужели? Блять, пардон, ушел. Оторвал. Точно оторвал. Да. Ну не оторвал, но соскочил. Прям. Прям нет. Нет. Зацепил я его. Прямо клюет. Тянешь? Давай, давай, не ослабевай, они рядом бегают. Ну что ты чувствуешь? Ага, вот он, вот он. Вот он. Видишь, что это творится с этими крючками, блин? Ну вот такой. Опять миленько отличилась. Вот она. Опять у миленькой поклевка. Хулиганка моя, что творит? Ну, одного взяли. Ну и ладно. Воюет кто-то? Давай, давай, Борис, Борис, Борис. Сейчас мы его должны взять. А сачок в машине. Волоком, выволоким. Потихоньку там. Ты удочку что ли зацепил? Да бог с ней. Блин, что же я сачок-то не взял? Давай, давай. Потихоньку не подымай. Отходи потихонечку. Потихонечку подматывай, подматывай, подматывай. Подматывай, подматывай, подматывай. Есть. Мы поймали его. Мы его взяли. Че, отцепился на берегу, что ли? Вот он. Вот, вот, вот он. А вот она. Она его взяла. Почему не вытащишь?
Качай, Котя. Я думаю, что это не карась. Я думаю, сазан. Будешь выволакивать, раз сачок сломали. Вон он идет. Сазанчик. Сазанчик. Ну а куда деваться своих? Выволакивай. Смотри, что делает. Смотри, что делает. Ой! Лови! Ну, хороший карась. Очень даже. Ох ты! Голавль! Вот тебе раз. Нормально, отлично. Вот голавлят мы не ожидали, да? Хороший какой. Ох ты, красавец. Ну что, вот сегодня перепробовали бойлы, а барыш а работает Наша дендра. она работает. Вроде есть что-то. Да, да. Да, Коть. Опять отцепился на берегу. Вот такой. Червячок работает.
Не вытаскивай пока, пусть клюнет хорошо. Это я чувствую тоже. Но не крупный, конечно. Ну, борется, борется. Ты снимаешь что? Ты снимаешь? Снимаешь между камерой. Между удочкой и... Я жду, пока он подойдет. Вот он идет. Карасик. Это за банки. Будем ждать. На лодочке что-то с мотором случилось, что ли. Плывет, сейчас потянет наши удочки. Людей полно. Все хотят рыбку поймать. Я говорю, людей полно, все хотят рыбку поймать. Да, людей сегодня Карасик. карасик. Наверное. На верхний крючок, Ну, на нижний. а нижний. Хороший карасик. Тема прекрасна, Волга, что поклевка, и не знаешь, что будет в следующий раз у тебя, что клюнет. Я готов закинуть. Только закинул, да. Опять. Сабанчик. Красавец. Какой он вкусный будет. Блин. Я его хочу отпустить. Теперь я его не отпущу.
Карась. Хороший карась. На верхний? Ну, губу почти оторвал. Погода просто чудо. Говорю, погода просто чудо. Если бы не Машкай, вообще бы красота была бы. Ух ты, есть! Есть сазан! Опа! Ой, какой классный! Ой! Ой, какой классный! А как я сфотографирую? Сейчас, подожди, стой. Он мне руку раскрыл. Кабанчик. Не так? Ну как ты будешь без сачка его вытаскивать? Нырять? Карась забагрился? Угу. А, за перо, наверное. Ну, карась хороший. Гульбарий. Кабанчик? Ох ты, какой крупненький. Хороший. Ну да, покусанный.
Хороший карась. Как будем вытаскивать? Как будем вытаскивать? Без сачка. Фрикцион срабатывает у тебя. Опять ушел. Ну, хороший карась. Очень даже. Двигается что-то. Ух ты, хорошо. Карась. Ветер страшный, а рыба клюет. Даже с рыбалки не хочется уезжать. Садок весь сносит берег. Ничего не помогает. Это вытаскиваем и поехали домой. Все. Карась. Вот какой хороший. Смотри. Идет.
нашей рыбалки. Три красного сазанчика. Нет. Нет, не выключилось. И вот тоже результат рыбалки. Ну, сазан неплохой. Попадался, 4 штуки ушли. Сачок в дребезги. Снастей порвали прилично. Ну что, подошла к концу наша рыбалка. Хочу показать снасть, на которую мы ловили. Это та самая снасть, которой я делал ролик. Вот, уловистая снасть. И эти самые вот вертолетики вот самодельные. Вот на такую снасть мы ловили. Удочки у нас крокодил, катушка бульдог и рафер. Что прикормка? Варили мы дома перловку, пшено, ячневая крупа и кукуруза. И добавили немножко для склеивания так, овсяных хлопьев. Пробовали бойлы, опарыша, кукурузу, мед брызгали. Работал только вот этот парень, наш питомец. Работала только дендра. Вот. Одна она, вот такая жара, 40 градусов, она живая, активная, все нормально. Все, подошла к завершению наша рыбалка. Улов показали. Всем пока. Счастья, любви, здоровья. Удачи и терпения во всех делах. Пока.